Самолет Boeing 737 компании «Татарстан», направлявшийся из Москвы, взорвался при посадке в аэропорту Казани. На борту находились 46 пассажиров и 6 членов экипажа. По данным МЧС, все 52 человека погибли. Как сообщают представители МЧС, в результате крушения воздушного судна, выполнявшего рейс номер 363, произошел пожар. Аэропорт Казани закрыт как на прилет, так и на вылет. Ранее говорилось, что основная версия причины происшедшего – техническая неисправность. Самолет трижды пытался зайти на посадку. Сейчас также сообщается, что причиной могла стать ошибка экипажа.